Привет, ребята! Решили мы посмотреть на дрова для ангара, которые остались от коммунальщиков после обрезки деревьев, как вдруг услышали в одном из бревен странный звук. Он был настолько громким, что даже бельчонок прискакал посмотреть, что происходит. Здесь не просто слышно писк маленьких птенцов. В одном из бревен даже можно рассмотреть отверстие, где и находится предполагаемое гнездо. Но, видимо, оно настолько глубокое, что снаружи ничего и никого не видно. Мы прождали больше часа, чтобы увидеть птиц и понять, кто их родители, но так ничего и не дождались. А затем и вовсе начался дождь. Пришлось забрать бревно с собой, иначе здесь бы его могло просто затопить. Так мы и стали приемными родителями того, кто находится внутри. Первым предположением было, что птицы, живущие в бревне, являются скворцами. Уж очень сильно по форме на скворечник похожа форма гнезда, точнее литка. Уже в ангаре нам удалось рассмотреть птенцов внутри дупла, причем там явно больше одного жителя. Вооружившись эндоскопом, попробуем рассмотреть, что же там происходит внутри. Гнездо и правда оказалось достаточно глубоким. И да, в итоге оказалось, что там действительно живет сразу 3 птенца. Картинка, которую транслирует эндоскоп, не блещет разрешением, но даже так можно рассмотреть 3 маленьких птенчиков. Это не точная информация, но вроде бы их 3. Как минимум проглядываются небольшие лапки, почти развитые крылья и жадно открывающиеся клювики. Изначально предполагалось, что мы будем кормить птенцов прямо в дупле, но тут есть пара нюансов, мешающих это делать. Гнездо в бревне залегает довольно глубоко, в само отверстие даже и руку не всунуть, всего 3 пальца. Значит, вооружившись пилой, будем извлекать птенчиков из их убежища. К счастью, дерево довольно трухлявое и пилить его очень просто. Но все равно птенцам придется потерпеть, пока их немного пополпает внутри. Спустя пару минут бревно распилено и можно добраться до маленьких пернатых. После всего пережитого у малышей явно сильный стресс. С виду они так вовсе какие-то полуживые. Да и к тому же совсем крохотные, еще и постоянно открывают клювики, словно в ожидании прилета мамы. Пора извлекать птенцов из насиженного места. В качестве нового дома для малышей выступит эта деревянная коробка. Я уже и не помню, от чего она, но для нового гнезда вполне сойдет. Сперва пересыпаем в коробку из бревна всю труху и сухие травинки, чтобы птенцы чувствовали себя как дома. Можно переходить к извлечению птенцов. Спустя несколько секунд первый птенчик извлечен. Вы только гляньте, какой он маленький, беззащитный, да к тому же еще и весь лысый, практически лишен оперения. Разве что на отдельных частях тела можно заметить небольшой пушок. Первый отправляется привыкать к новому месту, а мы переходим к извлечению остальных. Так на свет появился второй и третий, но это еще не все, их оказалось больше, чем мы изначально рассчитывали. Вот и 4-й птенец, да сколько же их там? На самом деле не так и много, ведь 5-й оказался последним. После небольшого изучения информации мы пришли к выводу, что были правы с самого начала, перед нами действительно птенцы скворца. Правда, их точный возраст определить не удалось, можно считать, что у них сегодня 2-й день рождения. Теперь каждого из 5 пернатых нужно выкормить, а это значит, что ежечасно каждому из птенцов следует давать по 2 гусеницы или же дождевых червей. И так по 10 часов на протяжении каждого дня, то есть ежедневно им нужно около 100 червяков или гусениц. Заставляет задуматься, какой же колоссальный труд проделывают родители этих пернатых, чтобы их выкормить. Конечно же, собирать такое количество насекомых вручную мы не будем, а для выкармливания лучше купим сочных зоофобосов. Пока ждали корм, немного поснимали птенцов и получились довольно интересные кадры. Один пернатый, несмотря на практически полное отсутствие перьев и недоразвитость крыльев, активно пытается взлететь. Правда, после приложенных усилий он устает и резко укладывается, чтобы отдохнуть. Учитывая, что у птенца еще нет оперения, можно рассмотреть уши на его голове. Птичьи ушки, видели ли вы когда-то подобное? Из-за еще не до конца сформированного тела все попытки взлететь не увенчиваются успехом, равно как и перемещение на лапках. Но на голове, спинке и крыльях уже появилось немного пуха. Крылья пока что выглядят и вовсе как куски скелета. Но каким бы несчастным и трясущимся птенец не выглядел сейчас, выкармливание и уход обязательно принесут свои плоды.
Надо бы получше рассмотреть бревно, из которого мы извлекали птенцов. Как оказалось, в дупле дерева было еще и боковое отверстие. А само же дерево, выбранное скворцами в качестве гнезда, невероятно трухлявое. Это объясняет всю ситуацию в целом и почему его облюбовали пернатые, и как так вышло, что коммунальные службы решили его спилить. Неужели в момент срезания не было слышно, что внутри кто-то есть? Вопрос риторический, к тому же пора переходить к первому кормлению. Для него мы используем личинок Зофобоса. Как вы можете помнить, такими же личинками мы когда-то выкормили летучую мышь. Для наших задач это лучший вариант, ведь личинка Зофобоса жирная, сочная, очень питательная, а самое главное подходит для скворцов. Эту информацию мы находили и в интернете, и продавец живого корма для пернатых ежей рептилий также подтвердил, что скворцам такие личинки прекрасно подойдут. Первую личинку пришлось запихивать в клювик очень долго. То ли мы делали что-то неправильно, то ли сами птенцы еще не поняли, что их новая мама и папа это мы. То, что они могут быть сыты и потому отказываются от еды, мы точно исключаем, ведь они только с нами провели около 3 часов, а есть им нужно довольно часто. Танцы вокруг птенцов продолжались около 15 минут, чего мы только не предпринимали, и кормить с пинцета, и даже пытались дать личинку просто с рук. За всем этим движением мы как-то и сами не заметили, как нам удалось кормить птенцу первую личинку. Все так быстро произошло, что мы и понять ничего не успели. Казалось бы, после этого кормление должно пойти быстрее, но не тут-то было. На вторую личинку также ушло достаточно времени. Дальше все пошло гораздо легче, но все равно кормление оказалось достаточно трудоемким занятием. Кстати, буквально с самого начала выделяются 2 птенца, которые значительно отличаются от других. Один, самый сильный и крупный, уже буквально ходит у остальных по головам. Другой же, наоборот, самый маленький и слабый. Чтобы он покушал, нам приходилось буквально под нос ему личинку подсовывать. Интересно, как птенцы-родители определяют, кто уже поел из детей, а кто еще нет? Кому в такой ситуации достанется червячок? Или же в большой семье клювом не щелкают, и кто первый открыл рот, тот и съел? После того, как птенцы наедаются, они тут же засыпают. Взгляните, как мирно спят. И так происходит вплоть до следующего кормления. Еще одна интересная деталь. Когда мы переселяли птенцов из бревна, внутри не было никаких экскрементов. По всей видимости, родители следят за чистотой в гнезде. Сейчас же, после нескольких кормлений, в коробке уже собралось достаточное количество отходов жизнедеятельности. Так что помимо кормления, нам также придется регулярно проводить замену подстилки из сена. К сожалению, это видео не обошлось и без печальных моментов. Спустя 2 дня один из птенцов погиб. Именно тот, который был самым маленьким и самым слабым. Такой уж естественный отбор, как он есть. В целом, уход за птенцами спустя 2 дня стал значительно проще. Птенцы начали открывать клювики навстречу пище сразу, как только слышали мой голос. Это сильно упростило процесс кормления. А еще мы совершенно случайно выяснили, что если личинку Зофобоса предварительно окунуть в воду, пернатикам гораздо легче ее съесть. Мы-то просто хотели помыть корм от налипшей грязи, а в итоге получилось небольшое открытие. И еще одно важное обновление. Всего за 2 дня птенчики сильно поменялись. Еще недавно они были совершенно лысыми, теперь же у них есть заметное оперение. Правда, пух с головы так никуда и не делся, и птенцы выглядят очень комично. Переносимся в недалекое будущее. С тех пор, как птенцы у нас, прошло уже 5 дней. Можете оценить, как сильно они изменились и подросли за такой краткий период времени. С каждым днем перьевой покров на теле у каждого становится все более густым, но они все еще развиваются по-разному. Даже сейчас среди 4 птенцов есть самый крупный и самый маленький. А еще по количеству оперения он сильно отстает от сверстников. Тем временем у самого крупного птенца уже даже крылья начали покрываться перьями. Поскольку растут птенцы очень быстро, мы решили внести немного разнообразия в их рацион. Теперь в меню появился дождевой червь, и он предсказуемо пришелся птенцам по вкусу. Они продолжают конкурировать за еду. Однажды 2 птенца так боролись за червяка, что он в итоге никому и не достался. В этой суете незаметно прошло уже 10 дней. Сейчас вы увидите, насколько сильно изменились птенцы за это время. Они успели уже полностью обрасти перьями и сформировались в полноценных птиц. Один наиболее активный даже сам выпрыгивает навстречу. На его примере сейчас и покажем, как подросли пернатые.
Он твердо стоит на ногах и уже активно пытается взлетать. На контрасте с тем, как он еле передвигался по столу, видно, как же сильно птенчики изменились, и это всего за 10 дней. Крылья из каких-то невзрачных костяшек превратились в полноценные передние конечности, приобрели ширину и размах, а перья теперь покрывают все тело. Как видите, птенчики растут и развиваются необычайно быстро, и нам показалось, что в деревянном ящике им уже тесно, так что было решено переселить их в картонную коробку. И тут обнаружилось, что один птенец какой-то вялый по сравнению с другими. Вот он лежит на боку и почти не шевелит лапками, будто не имеет сил, чтобы встать. А еще оказалось, что картонная коробка совсем не место для маленьких пернатых. Здесь они скользят, никак не могут найти равновесие и в целом чувствуют себя довольно неуютно. К сожалению, наши опасения насчет самого вялого птенца оказались не беспочвенны. На 12-й день он покинул этот мир. Что ж, нужно уметь признавать свои ошибки, ведь случившееся было полностью нашей виной. После этой ситуации мы нашли специалистов по пернатым, позвонили, рассказали о происшедшем и получили консультацию. Оказалось, что личинка Зофобоса не подходит для выкармливания, у нее слишком жесткий хитиновый панцирь, чтобы пищеварительная система птенца могла его полностью переварить. А мы-то уже 12 дней-то кормим птенчиков. К счастью, теперь после консультации мы знаем, чем их нужно кормить на самом деле. Пусть и с огромным опозданием, но все же вот он рецепт каши для насекомоядных. Выглядит следующим образом. 4-я часть сырой морковки, вареное яйцо, листик одуванчика без стебля, немного мотыля, дафния и таблетка кальция для животных. Первым делом на мелкой терке натираем морковь, а затем добавляем ее к остальным ингредиентам в блендер, где и перебиваем до однородной массы. Но это лишь основа. Получившейся субстанции теперь нужно добавить в 2 раза больше по весу насекомых ингредиентов. У нас это замороженные дождевые черви и тараканы, а также 150 личинок Зофобоса. Естественно, без хитинового панциря, а только внутренности. Складываем всю эту массу в посудину и снова перебиваем блендером. Выглядит не очень аппетитно, но птенцам точно придется по вкусу. В день они должны за 8-10 раз съедать полную чайную ложку этого корма. А после приема пищи лучше всего запить еду смесью кипяченой воды, раствора рингера и глюконата кальция. Кстати, поить птенцов удобнее всего оказалось с инсулинового шприца. Для тех, кто когда-то возможно столкнется с похожей ситуацией, скворцы, выкормленные человеком, становятся ручными и не приспособленными к жизни в дикой природе, где их добывать себе еду учат папа и мама. Об этом нам через 2 дня перезвонили и сказали те, у кого мы консультировались. Эти же люди и предложили забрать птенцов себе в свой центр пернатых, птичий дом. Будем надеяться, мы не зря старались и нашим подопечным будет уютно в новом месте. А пока самое время подписаться на канал Иллюстрации Добра. Здесь вы найдете невероятные истории, интересные и поучительные рассказы из жизни. Все это сопровождается захватывающей сюжетной линией с непредсказуемым финалом. Ребята, давайте поддержим старания автора канала подпиской. Ссылку на Иллюстрации Добра вы найдете в описании. Сегодня все, пока. Пока-пока.